Корней Иванович Чуковский, «Путаница». Замяукали котята. Надоело нам мяукать. Мы хотим, как поросята, хрюкать. А за ними утята. Не желаем больше крякать. Мы хотим, как лягушата, квакать. Свинки замяукали. Мяу-мяу-мяу. Кошечки захрюкали. Хрю-хрю-хрю. Уточки заквакали, ква-ква-ква. Курочки закрякали. Кря-кря-кря. Воробушек прискакал и коровой замычал. Му-у-у, прибежал медведь и давай реветь. Ку-ка-ре-ку! Только заинька был паинькой. Не мяукал и не хрюкал. Под капустой лежал, по заячьи лопотал. И зверюшек неразумных уговаривал. Кому велено чирикать, не мурлыкайте. Кому велено мурлыкать, не чирикайте. Не бывать вороне коровою, не летать лягушатам под облаком. Но веселые зверята, поросята, медвежата, пуще прежнего шалят. Зайца слушать не хотят, рыбы по полю гуляют, жабы по небу летают. Мыши кошку изловили, в мышеловку посадили, а лисички взяли спички, к морю синему пошли. Море синее зажгли, море пламенем горит, выбежал из моря кит. Эй, пожарные, бегите, помогите, помогите. Долго-долго крокодил море синее тушил. Пирогами, блинами и сушеными грибами. Прибегали два курчонка, поливали из бочонка. Приплывали два ерша, поливали из корша. Прибегали лягушата, поливали из ушата. Тушат, тушат, не потушат. Заливают, не зальют. Вдруг бабочка прилетала, крылышками помахала. Стало море потухать и потухло. Вот обрадовались звери, засмеялись и запели, ушками захлопали, ножками затопали. Гуси начали опять по-гусиному кричать. Га-га-га! Кошки замурлыкали, мур-мур-мур. Птицы зачирикали, чик-чирик. Лошади заржали, и мухи зажужжали. Жжжж, лягушата квакают, ква-ква-ква. А утята крякают, кря-кря-кря. Поросята хрюкают, хрю-хрю-хрю. Мурочку баюкают, милую мою, баюшки-баю, баюшки-баю.